Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Елена Бекетова. Параллельная вселенная. Современная сказка. Моим детям с любовью посвящаю. Часть первая. Дом возникал из ниоткуда. Постепенно материализовывался из светящегося марева где-то на просторах Вселенной. Нашей? Параллельной? Он строился как бы сам собой, дополняясь все новыми деталями. Вот появилось крыльцо с резными перилами. Вот окна украсились расписными наличниками. Потом возник сад, где на траве под деревом мирно дремала большая собака. А нет, уже две собаки. Вот на крылечке замурлыкала пушистая кошка. На горизонте по какому-то волшебству возник лес, а между ним и домом засеребрилась река. Мимо проплывали планеты, звезды и целые миры, а дом стоял, опровергая все законы бытия и здравого смысла. Да простят мне читатели эту цитату из А. Грина. А потом в доме зазвучал детский смех. Приют для детей, как бы по-современному он ни назывался, остается тем же самым приютом, казенным учреждением, где дети, изъятые из семьи, начинают привыкать к своей горькой сиротской доле. Девочку Ксюшу и ее маленького братика Дениску привел сюда дальний родственник, после того, как их пьяницу-мать лишили прав. Он из самых благих намерений попытался было взять детей под опеку, но, что называется, не справился. Вот и привел их сдавать государству. Подписав нужные бумаги, он, не оглядываясь, словно стыдясь собственного поступка, поспешил уйти. А дети остались. Мальчик был еще мал и не понимал происходящего, просто ощущал смутную тревогу. А вот девочка была умна не по годам, хотя мало посещала школу. В основном ухаживала за новорожденным братом. Пока мать валялась пьяная, пеленала его, кормила. Без нее мальчик вообще вряд ли бы выжил. Ксюша умела читать, и книги нравились ей. Но главное, она умела думать, поэтому осознавала всю катастрофу происходящего. «Может, еще найдется для вас семья?» — вздохнула заведующая. Она-то лучше всех знала, что детей народов Крайнего Севера никто не берет на усыновление. Вот русских детишек тех разбирают быстро, а эти раскосенькие чукчата никому на всей земле не нужны. Их судьба — приют, детский дом, а дальше почти наверняка они повторят судьбу родителей. Народы Севера спиваются и катастрофически вымирают. Сколько ни замалчивай эту проблему, но она есть. Где-то через месяц Ксюша с утра, как всегда, побежала в группу мальчиков проведать братика. Но его там не было. Виновато отводя глаза, воспитательница объяснила, что нашелся его родной отец, и что сестра должна радоваться за Дениса, ведь он будет жить в семье. Забрали же его ночью, мол, для того, чтобы Ксюше не было обидно.
Ведь кто ее отец, вообще никто не знал. И ей не было обидно. Это совсем не то слово. Острое страдание захватило ее душу. Она отчаянно плакала. А девочки, такие же одинокие горемыки, пытались неумело ее утешать. Приходила медсестра, давала ей валерьянку, заведующая приглашала ее для беседы, и Ксюша слушала ее, молча повесив голову. А под вечер девочка тайно залезла на чердак, прихватив с собой резиновую скакалочку, и попыталась удавиться. Но в проеме чердачной двери возник Серега, ее сверстник, тоже сирота при живых родителях. Он оказался внимательнее других детей и даже взрослых и заметил Ксюшино исчезновение. Если же уж честно, то эта застенчивая девочка с умными глазами нравилась ему. Вот он и проследил за нею и полез на чердак, заподозрив неладное. «Не надо!» – закричал он истово, бросаясь к ней и отбирая скакалку. У Сереги тоже был младший братик, Антон. И хотя их никто не разлучал, в эти минуты Серега принял ее горе близко к сердцу, словно свое собственное. «Не надо, не надо!» – уговаривал он ее. «Все будет хорошо, вот увидишь. Ты вырастешь и его найдешь. Обязательно мы вместе его найдем. Ну вот, даю тебе честное слово». Вначале Сережка говорил просто, чтобы утешить Ксюшу. Она всхлипывала, но все же слушала. А потом они вдвоем размечтались. Перебивая друг друга, дети взахлеб фантазировали, как будут жить в большом красивом доме, а вокруг они посадят сад. И, конечно же, их младшие братья Денис и Антон будут с ними. «А давай заведем собаку». «Нет, 2 собак, больших, и кошку. И у нас там будут родители», – посерьезнела Ксюша. «Ой, нет, они будут пить и драться, лучше не надо», – возразил Серега. И его голова навсегда была покрыта шрамами от страшных ударов, которые он получал, когда пытался помирить пьяных родителей. «Да нет же», – девочка горячо жала ему руку. «Давай играть, что у нас хорошие мама и папа, они нас любят. Давай играть, что мы живем вместе с ними в этом доме. И кошка, и собака», – напомнил Серега. «Нет, 2 кошки и 2 собаки, ладно?» Девочка кивнула, и они продолжали играть, а точнее горячо мечтать. Вот под окнами уже посажен сад. На горизонте возник густой лес, а в детской комнате появилось много игр и игрушек. И они всей семьей с мамой и папой, с обоими младшими братьями сидят у самовара и пьют чай. Наивные и глубоко несчастные, они взяли за образец те красивые сказочные домики, которые видели на картинках детских книжек. И если читатель думает, что северные дети в своих фантазиях должны были построить чум посреди тундры, а вокруг вообразить пасущихся оленей под покровом полярной ночи, то должна вас разочаровать. Большинство детдомовских детей в тех местах даже не видели тундры, живых оленей и не подозревают о существовании полярной ночи вообще. Как это? А вот так. Все, что они видели, это грязные квартиры алкашей, заполненные пустыми бутылками и тараканами. А потом казенные стены приюта и детского дома. Ну а про полярную ночь им просто никто не рассказывал. Так и бродят они изо дня в день и из года в год в своих серых буднях от казенного учреждения до школы, даже не задумываясь, почему солнце не встает зимой над горизонтом. Итак, наши дети воображали себе не чум, а избушку с самоваром из русских сказок. И вдруг перед ними возникла как бы светящаяся марево, а из него начал
материализовываться тот самый дом. Дверь на высоком резном крыльце медленно открылась, приглашая зайти внутрь. Дети ахнули, переглянулись и решились. Они сделали шаг вперед и очутились в прекрасном, залитом солнцем саду. Потом осторожно дотронулись до резных перил. Кошка встала, выгнула спину и потерлась об их ноги. Приветливо замахали хвостом большие собаки. И тут... «Вот они где!» — раздался за спиной громкий крик воспитателя, которая вместе с нянечкой оказались на чердаке у них за спиной. Домик исчез. Глазам обеспокоенных взрослых предстали только дети, держащиеся за руки. Перед сном Сережка прибежал в группу к девочкам, отозвал в сторону Ксюшу и предложил: «А давай завтра еще раз попробуем поиграть в наш домик и зайдем». «Давай», — охотно согласилась девочка. Ее личико посветлело, будто она и впрямь побывала в сказке. Жизнь не казалась ей уже такой беспросветной. Появилась надежда на какое-то пока неопределенное, но светлое счастье. Девочка-москвичка со смешным прозвищем Ленка Пенка сидела у окна, окруженная куклами, плюшевыми собачками и кошками. Любовалась ночным небом и мечтала. Ее воображению рисовался крайний север. Она легко отыскала полярную звезду и большую медведицу, которые были чем-то вроде ее талисманов. Именно к ним обращалась она в своих романтических грезах. Нет, не о любви мечтала Ленка Пенка, в отличие от большинства своих сверстниц, а о крайнем севере. Она прочитала о нем все, что только могла найти в школьной и районной библиотеке. А это, поверьте, было немало. Она знала о покорении Северного полюса, об отважных полярниках. Бороться и искать, найти и не сдаваться стало ее девизом по жизни. Нередко зимой, топая по снегу с тяжеленным портфелем в школу, она представляла себя Амундсеном или Скоттом. А портфель был тяжелым не только из-за учебников. В нем обязательно лежала какая-нибудь книга о севере. Не только о смелых полярниках, но и о жизни малых северных народов, об обращении их в цивилизованный мир. Кто из вас, дорогие читатели, видел старый фильм «Начальник Чукотки», читал книги чукотского писателя Ю Редхэма, тот может понять, каковы были детские представления московской школьницы о севере. О том, что север спевается, там не было ни слова. И сегодня она в очередной раз обратилась к полярной звезде с просьбой помочь ей в будущем отправиться на север и быть полярником. Нет, лучше просветителем северных народов. Это, пожалуй, благородней. Потом ее фантазию занесло совсем уж в сказочный мир. Большая медведица превратилась в настоящую, малая в медвежонка, вылитого Умку. Они спустились к ней с неба. Девочка погладила Умку, села на спину огромной медведицы и по таинственному Млечному пути, ориентируясь на полярную звезду, отправилась на столь милый для нее север. Мальчик Саша, а в кругу своих Саня, жил на крайнем севере вместе с родителями.
полярными геологами из Москвы. Отец, уверенный, что сын пойдет по его стопам, иногда брал мальчика с собой в тундру и учил правилам выживания в ней. Имей в виду, сын, метель в тундре может начаться мгновенно. Только что было светло и все видно, и вдруг сплошная пелена летящего снега. Запоминай, если хочешь быть геологом. Санька не хотел быть геологом. Его мечта была не совсем обычной для школьника. Он с детства хорошо фотографировал и надеялся стать фотографом. Он не столько слушал отца, сколько фотографировал суровую природу вокруг. Человек, не бывавший на севере, даже представить себе не может, как красиво и разнообразна природа тундры в короткий период весны, лета, осени. Интернета тогда еще не существовало, и Саня хранил свои бесчисленные фото в больших коробках из-под фотобумаги. Он любил север, но видел его не глазами полярника, а глазами художника. Он даже придумал личную подпись для своих фотографий, которые в будущем, конечно же, принесут ему славу. Букву «А», первую букву своего имени. Именно она должна была красоваться на каждой из его будущих работ. Но главное сейчас было не это. Мальчик очень ждал возвращения в Москву. Ведь родители обещали ему там купить собаку. Он спал и видел, как увешает все стены фотографиями этого своего будущего питомца и на каждом фото поставит свою личную подпись, букву «А». В его семье очень любили песни Высоцкого. Самому Сане они тоже нравились, особенно баллада о любви. А в ней не вполне понятные, но очень запоминающиеся слова. И встретятся со вздохом на устах на узких перекрестках мироздания. Мальчик Костя еще несколько дней назад был беззаботным, счастливым ребенком. Но нелепая автокатастрофа, в которой погибли его родители, в одно мгновение превратила его в сироту. И куда его теперь? В детдом или родственники возьмут? Довольно равнодушно осведомлялись учителя-предметники у классной руководительницы. Не потому, что их это волновало, а просто из любопытства и желания поболтать на переменке. Классная руководительница пожимала плечами. Не знаю. На этом интерес к судьбе парня и заканчивался. Дорогие педагоги, если вы есть среди моих читателей, просьба не обижаться. Я сама всю жизнь работаю в школе. Но то, что здесь описано, к несчастью, тоже бывает. А в это время Костя, придя домой после похорон, посидел для вида на хмельном застолье, уйдя в себя, в свое горе, и как бы решая для себя что-то. В кухне на тумбочке завалялись чьи-то снотворные таблетки. Он отыскал их и проглотил все разом. Потом лег на свою кровать и стал терпеливо ждать, пока закончится душевная боль вместе с его жизнью. Его взгляд, рассеянно блуждавший по стенам, вдруг остановился на фотографии, которую когда-то вырезала из журнала и повесила на стену мама. На фото сияла ослепительно белая тундра, над которой невысоко над горизонтом поднималось солнце. В углу стояла личная подпись фотографа. Буква «А». Костя закрыл глаза, засыпая.
В его сознание еще успел проникнуть хриплый голос Высоцкого. Пьяные гости решили послушать что-нибудь в стиле ретро. Последнее, что он услышал, впадая в страшное забытье, были слова о тех, кому суждено встретиться на узких перекрестках мироздания. А на узких перекрестках мироздания в параллельной вселенной существовал дом, возведенный неизученной пока энергией из неведомых тонких материй. И к этому домику ехала сквозь пространство и время девочка верхом на белой медведице, рядом с которой смешно семенил неуклюжий Умка. И где-то мальчик с фотоаппаратом на шее и любимой собакой на поводке почувствовал неизведанным шестым чувством художника искривление пространства, какой-то наметившийся совершенно неправильный переход между жизнью и смертью. Продолжение следует. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.